Друзья, всем привет! Выбрался я на рыбалку все-таки не один. Сегодня мы с Ванькой приехали. Он пока разворачивается. Ну, на рыбалку я рядом с домом выбрался. Там у нас речка. Сейчас пойдем туда. Будем ловить налима или налимчиков. Они, конечно, мелкие тут у нас. Ну, за килограмм можно поймать. А можно до. Так что сейчас пойдем. Порыбачим. Взял я еще донок. Оставлю, наверное, на ночь их. Ну и будем стучать налима на стук. Так, Иванка переодевается. Всем привет! Сейчас пойдем точнее, по яйца, по сугробам, стучать налима. Так, ну давай, я уже готов. Так, донки, две удочки. Ты с одной? Удочка. Нет, я с двумя тоже. Тоже с двумя. Блин, а тут далеко идти-то, да? Там пойдем. Вот там. Ну ладно, пошли. Чё-то мы уже заколебались ползти. По коленам. Ага. Вот она, речка. Здесь еще никто не был, да? Тут-то глубоко. Мы здесь были с тобой, нет? Здесь нет. Ты тут один был? Да, один езжу. Тут что-то он слабенько как-то. А, проверять надо. Ну. Нормальный? Он двойной, что ли? Вот. Так, ну нам тут дальше не надо. Нам там вот надо. Сейчас вдоль берега тут пройдем. Ну. А у меня такой. Ручками поработать надо. Так, продвигаемся. Он там чуть не провалился. Он. Промывает. Ванька все проверяет. Я вот тут буром ломаю лед. Здесь тоже. Ну что там, толщина какая? Здесь уже нормально. Будем продвигаться. Да? Ага. Че, там будем? Да? Где-то тут. Опа. Тут уже толстый лед, а у берега тонкий. Буром проломить можно. Ага. Я не с тобой разговариваю.
Еще донки на поставим. О, какой толстый. Так, здесь еще где-нибудь может быть. Так, Ванька уже готов. Еще не готов, вторую нам нужно. Ты-то будешь? Нажимца-то? Да. Я сейчас попробую червя сначала. У меня Я даже и того, и плетенка того. У меня даже плетенка стоит. А. Плетенку поставил за место лески. Да. Так, где? Вон лежит. Так, Ванька уже одного поймал. А я пока расставляюсь. Поклевочка была. Но я еще пока не готов. Но. Ладно, пока донки закину. Пока я расставлял донки, Ванька уже 2 штук вытащил. Вот, друзья, одного поймал. Небольшой, правда. У меня был сход уже на сорожку. Тут тоже была сорога, ее нету. Так, сходим за червями. Так, одного поймали. Сход был у меня, не подсек на стуколку. Ладно, сейчас оживим. Че говоришь? На червей это взяли. У меня снизу черви, а сверху живец. Так, на червя 2 штуки есть. Не снимаю процесс. Руки замерзли. Сейчас перенаживил все донки. Сейчас посидим, постучим. Жареху есть. Жаренок. Может быть. Ты сколько? 3 поймал? Да, поболее чуть. Чего, побольше? Да, не поменьше. Что там, на домку один раз звякнул и все, больше не хочется. Ну, я слышал. Прохладно, что-то ветер дует, так бы нормально было. Да. Так. Я только камеру выключил и сразу поклевка. Смотрю, кивок дергается, вытащил. Камеру только в карман убрал.
Так, третий. Продолжаем. Пока сидим. Только что была поклевка, пока снег с ведра сдувал, счищал, проворонил поклевку. Не подсек. Туда донку снял, сюда поставил. Иногда ставил вообще рядышком донки. Когда стучишь, да как бывает, на донку возьмет налим. Бывало и такое. Только что сход был. Стучу, думаю, что в сторону. То есть слезка не достает до дна. Оказывается, он уже потащил. Стал вытаскивать. Он здесь у меня оборвался. Я рукой в лунку так и не поймал. Ушел. Значит, был не наш. Оно ближе перешел, да? Да? Ближе перешел, говорю. Там была поклевка, 2 раза клевала. Ага. Илья собирала. Наживку посмотреть. Сапертятка сырая, бля. Ванька еще одного вытащил. Что-то понять не могу. Идет. Что-то есть, не крупная, походу. Так, сейчас посмотрим. Да, совсем пиздюк. Можно отпустить. Заглотил сильно. Не, сильно не заглотил, можно выпустить. Давай, цепляйся. Ой, иди. Иди давай. Ой. Мелкий совсем. Ладно, дом ставить не буду. Сейчас скоро домой поедем. О, хоть один процесс показал. А то на голове фонарик. Камеру некуда. Честно говоря, замерз уже, блин, трясет. Через сколько примерно поедем? Мне что, донки-то собирать нет? Донки-то собирать не? Я не знаю, что. Поставишь? Не буду оставлять. Собирай тогда все, сейчас еще посидим. Тут потом фиг знает, дойдешь, не дойдешь тут, блин. Там буром стучал, так. Ну вот так нам получилось наловить. Может, еще сгоняю. На озеро сгонять. За налимом. Не знаю зачем. Половить.
Все, собираемся мы домой. Донки я забрал. Нафиг, надо еще отсюда как-то выйти. Потихонечку. Ну все, всем пока. Погнали мы домой.